Вже в розпалі. короткі шорти та спідниці – це звичайно найкращий дрес-код для літа. Але що робити, якщо раптом на ваших ніжках з'явилися перші ознаки, другі або навіть треті ознаки целюліту? Потрібно з ним боротися. Це наша одвічна з вами боротьба. Ну а в допомогу до нас сьогодні прийшла наш експерт, лікар косметолог Ірина Медведєва. Доброго ранку, Кірочка. Доброго утра, валюша, целюліт. Рубенс, когда выписывал любовно на своих холстах эти знаменитые портреты женщин, он не знал этого слова. Ну же, что женщина хочет быть красу красоты, правда. И термин целлюлит вошел в наш обиход в 1920 году. Но с тех пор медицина так и не определилась, что же такое, чем считать целлюлит? Это болезнь? Или это наследственность? Или это эстетический недостаток? Вот что достоверно известно, что целлюлит это прерогатива женщин белой расы. Азиатки и негроиды крайне редко заморачиваются этой проблемой. Uh -huh. И это чисто женский вопрос. Целлюлит бывает только у женщин, у мужчин не бывает целлюлита. То хендерная на тут. Увы, и несправедливость. ах. несправедливость. И для того, чтобы понять, а почему, собственно так, э, я обращусь к любимой мной схеме угу. строения кожи. Давай. И давай на подумаем. этой схеме мы увидим, что, э, значит, первое, мы помним, три слоя кожи. Эпидермис, дерма и подкожно-жировой слой или угу. гиподерма, которая, собственно, является ареной целлюлита. Угу. И строение мы можем вообразить себе, представить как рыбацкую сеть, где переплетение это э, вот эти вот оболочки жировых клеток, а сама ячейка ⁇ это жировая клеточка. Так вот, у женщин четкий геометрический порядок. Прямоугольной формы клетки расположены оболочки вертикально по отношению к коже. И когда клетка меняет объем, выбухает, вот у нас и появляются вот эти самые признаки целлюлита. Вот так. А, у человека... а что у мужчин? У мужчин вот эта сетка, она как будто смещена под углом. Клетки имеют больше наклонность к ромбовидной форме. Mm -hmm. Вот эта вот продольная стеночка расположена под углом кожи. И даже если клетка меняет форму, то поверхность не меняется. Поэтому и худой мужчина, и полный мужчина, и очень толстый mm -hmm. мужчина, а целлюлита нет. Боже, як же все таки продумала природа, щоб ми постійно над собою працювали дівчата і удосконалювали себе? Ну що анатомію ми вже знаємо? А давайте поговоримо далі про те, який же механізм утворення целюліти, і звичайно згадаємо методи боротьби з ним. У нас тут цикавые апельсинки, смочни еще. Да? Вот, давай мы вообразим себе, что вот этот апельсин или вот угу. этот апельсин – это жировая клетка. Так, схожа. Вот нормальные клетки, жировые, вот они прекрасно лежат, и поэтому поверхность кожи гладенькая, чистая, ничего нет. Угу. И, так мы и что здесь нужно сказать, что количество жировых клеток у нас, у любого человека, в течение жизни одинаково. Когда мы худеем или мы поправляемся – у, у, -у, у нас не количество клеток меняется, у нас меняется их объем. У нас тут однаковая кельки скрыты И эта клетка переполняется кожным жиром, выбухает. И вот тогда мы видим вот такую бугристую некрасивую поверхность. Все, разумеется, Дуже схоже на стегна. Не будем уточнять. Да, а вот давайте, давайте, а все мы покажем, что это клетиночка такая же самая, только тут она наезжена какими-то тисточками, солодочами. А это абсолютно клетинка в нормальном состоянии. Девчата, берегите себя, не объедаем Так, апельсины в сторону. Апельсины в сторону. Теперь мы говорим о целлюлите, да? Какие причины целлюлита? Бывает это и э, наследственность обязательно, это неправильное питание, mm -hmm. это неконтролируемый прием контрацептивных средств, какие-то гормональные нарушения. И различают на самом деле четыре типа целлюлита. Твердый, мягкий, отечный и mm -hmm. смешанный. Отечные и смешанные встречаются реже. Мы сегодня разберем, что такое твердый и мягкий целлюлит. Это по поширение. Да, вот смотри, пожалуйста. Твердый целлюлит, какие у него особенности mm -hmm. есть. Он поражает в основном молодых спортивных девочек, mm -hmm. не толстых. Вот он вы выглядит одинаково в разных положениях. То есть девочка сидит, стоит, вот этот вот проблемный участок формы своей не меняет. И если мы попробуем пропальпируем этот участок, мы у, увидим, э, ощутим бугристую плотную кожу, и пациентка скажет нам: "Ой, не больно. Oh, Это yeah, болезненный yeah. участок, да." Mm -hmm. Что касается... Это, твердого это признаки твердого целлюлита. И что причины, к... может быть, тех, что чтобы придать да. Причины те же самые. Что касается мягкого целлюлита, он поражает женщин склонных к полноте, женщин постарше. Более того, при изменении положения, то есть сидя, лежа, стоя, вот этот участок, он как бы перемещается в соответствии с положением женщины. И если мы будем пальпировать этот участок, он мягкий. Пальцы как будто вязнут, тестоватая такая текстура uh -huh. и неровная поверхность. А чем может быть в женке комбинованный, комбинованный целлюлит? Например, на ногах твердый, а на животе мягкий? Нет, не бывает. Бывает уже какой-то один тип. Uh -huh. И очень часто, может быть, еще стоит заметить, что мягкий тип э, целлюлита сочетается с варикозной болезнью. Ось так, дівчата, на що уважно себе розглядаємо. Ви тепер знаєте, що існує твердий і м'який тип целлюліта. І як ми бачите, що ми розділили його, позначили окремими кольорами, відповідно, існують різні методи боротьби з цим целюлітом, про які ми зараз і почнемо говорити. Так. Да. Ще потрібно знати, які маємо бути. Яка, має знати, має бути коли ми определили у себе або у когось іншого другого твердий целюліт? Угу. Нам потрібно розмігчити. Нам нужно разогреть эту поверхность. Для этого нам нужно принять либо горячую ванну угу. для начала. Вот такой протокол, процедуры, да? Горячая ванна или сауна, или баня. Угу. После этого обязательно проскрабировать кожу. Причем в качестве скраба я рекомендую обязательно скраб на основе кофе. Потому что кофеин обладает дополнительным антицеллюлитным действием. Тонизуем. Да. Угу. Значит, проскрабировали кофе, сполоснули кожу, и дальше мы наносим на проблемные участки разогревающую маску. Конечно. потребно промахнуть, и на конечно она была мокрая. Конечно, конечно. Маску. Мы можем купить эту маску в аптеке, но мы очень легко можем приготовить прекрасную разогревающую маску дома. Для этого нам нужно элементарные совершенно вещи. Нам нужен смалец, которого мы берем, да, столовую ложку. Мы берем половинку столовой ложки молотого каен перца ага. половинку столовой ложки, да, так. и мы берем четвертушку столовой ложки угу. корицы. Ось, а корица Точно так же очень хороший разогревающий эффект. Угу. Мы делаем смесь в течение буквально нескольких секунд. Такий крем долго сохраняется? Мы можем его ставить в холодильник? Мы можем его ставить в холодильник, но я думаю, лучше сделать каждый раз свежий. Uh -huh. Да. Uh -huh. Он uh -huh. будет более эффективен. Вы Будем... посмотрите, что у нас времени на и это совсем мало. Абсолютно. Ну, Десятка. Дуже швидко готується цей крем. Ви зараз бачите, Іриніванівна витратила на це менше чем хвилини. Далі, мы наносимо його. Наносим, uh -huh. их... наносим на проблемные участки мягкими массирующими движениями, а потом мы покроем этот участок пищевой пленкой. Uh -huh. И на дальше. Его нужно а вот сколько вы выдержите, Валечка? Но ну, где-то дольше получаса потому угу. что очень быстро вы почувствуете тепло а потом даже жжение угу. через полчаса вы сняли этот крем вы смыли его и наступает время лимфодренажного массажа Ох, который -то вы процедура. тоже можете сделать дома сами за допомогу с такой вакуумной бабочки идеально если вы нанесете мед Uh -huh. А потом вы сделаете вот с помощью такой банки, которая будет еще и как присоска. И мягкими массирующими движениями от периферии к центру вы проводите такой лимфодренажный массаж. А если у вас нет меда, закончился, uh -huh. и нет у вас этой банки, но вдруг у вас оказался под рукой роликовый массажер. Он тоже прекрасно работает. А все, чтобы так, чик-чик-чик. Не Я бы нашла тут плевочку, яку в детстве обожнивала, чтобы просто играться. Для чего она нам заняла? Я понимаю. А? Это для того, чтобы мы показали, каким образом вот такой вот массажер ага. способствует выведению из клеток лишнего жира. Вот таким чином, как мы выдушиваем воздух, так само да, с этим да, массажером мы не Да, да совершенно верно. Массажируем и выдушиваем азайовый жир из этих клетин. Абсолютно. Зрозумело. После массажа мы нарешті можем отдохнуть? Мы можем нанести увлажняющий крем и отдохнуть ненадолго, потому что общим для лечения и твердого, и мягкого целлюлита... Ага. Является понимание того, что эта борьба длительная, упорная, без каких-либо перерывов. И включает она в себя. И нормальное питание. И угу. отказ от вредных привычек прежде всего курение. Вы же хотите радовать еще на мягком целлюлите. Процедура дуже схожа, але мы заменяем свой горячий компонент на инший. Давайте расскажем. Угу. Прохладный душ комнатной температуры, потому что разогревать нам ничего не нужно. Угу. Скрабирование у нас Залышаем. остается. Вот никаких разогревающих кремов, наоборот, крем охлаждающий. Дома мы его не приготовим. Но мы посмотрим в аптеке. Там должен быть ментол, там должна быть камфора, там должна быть лаванда, охлаждающие компоненты. Вот. И массаж такой вот активный нам тоже не подходит. Вот. Поэтому лучше нам сделать отвлекающий маневр, Валюша. Нам нужно сделать массаж стоп о -о -о -о, мячиками. И бажано попросить о все сделать вам дорогие. Девчата, звичайно, с целлюлитом можно бороться, и ваша шкира будет идеальной. Главное знать правила и нюансы, стежить за своим харчеванием, не забывать про спортсмен, Орт, доглядати за собою враховуючи поради нашого косметолога Ірини ну і любити себе такою, як ви є. Так. Все ж таки, це важливо. Дякуємо вам. Ну що ж, сніданок вихідний продовжується.